Привет, мои дорогие любимые зрители! Приветствую вас на канале Custom Box, где я и моя команда реставрируем и кастомизируем старые автомобили. И, собственно, кто к нам только присоединился, я хочу пояснить. У нас проект Старый Мерин W114 Mercedes, который мы готовим к поездке на фестиваль скорости Байкальская миля, который проходит, соответственно, на озере Байкал. Сегодняшнее видео будет в вашем любимом формате. Много действий и очень мало слов. И у нас на самом деле остается очень мало времени. И успеем ли мы, получится ли у нас, посмотрим, поживем увидим, как говорится. Все, приятного просмотра.
многие теряются в догадках, как будет выглядеть старый Мерин после всех работ и на фестивале «Байкальская миля». И пора открыть занавес, как говорится. Старый Мерин будет выглядеть вот так. Ну как вам? Дизайн, по-моему, просто пушка. Вот. Когда мне скинули, мы очень долго... мои скакуны. Когда мы очень долго согласовывали, решали, где, чего, как, размеры я скидывал. Я не знал вообще готового конечного результата. И когда я его увидел, я просто обалдел, честно. И выглядит, как по мне, очень круто. Если вам тоже зашло, поставьте лайкос. И, ребят, я напоминаю, что специально для вас практически я стал дилером компании Кедр, чтобы вы могли приобрести оборудование и всю расходку по сварке по хорошей цене со скидочкой. Поэтому переходите по ссылке в описании, выбирайте все, что вам нужно. Там же я оставляю свои контакты, пишите мне в Telegram или другие средства связи. И, собственно, мы вам поможем приобрести классное сварочное оборудование Кедр. Ребят, сорян, забыл совсем. Компания Кедр предоставила вот такой классный набор для сварки. И, собственно, его вы можете выиграть. Все условия у нас в телеграм-канале. Так что залетайте, читайте, смотрите и удачи вам. Все, пошли дальше.
Все, кузов загрунтован, и мы готовы к оклейке пленкой. И многие из вас, ребят, задают вопрос: а что, так останется? А что, так будет? Нет, так не будет. Изначальный план по реставрации, вообще в идеал, потому что прям вот писечка была. Он, конечно же, остается. У нас сейчас, поймите, у нас сейчас будут технические испытания, по сути. Мы поставили мотор, коробку, все это связали, завязали, все это работает, заводится, запускается. И мне кажется, Байкал — это самое крутое место для испытаний технических, которых только можно придумать. Суровые условия, мороз, скорость, отсутствие зацепа и много-много-много всего. И я надеюсь очень, что у нас все получится. Да 100% получится. Тут вообще без вариантов, на самом деле. У нас осталось буквально несколько дней, и задней просто быть не может. Поэтому, чтобы не пропустить, подпишитесь прямо сейчас на канал. Спасибо большое, что посмотрели это видео. Надеюсь, оно вам зашло, как и предыдущие, по работам с кузовом, и где мало бла-бла-бла. Собственно, не буду больше болтать. Все, всех крепко обнимаю. Спасибо, что еще раз посмотрели. До новых встреч.